хотя бы на короткое время. Ребят, Пиренейская горная порода. И сильным защитным инстинктом. Столетиями они охраняли суда в горах. Долгое время о них не было никаких упоминаний в источниках. Наконец, французское знать решило, что они будут охранять и исток. И первое письменное упоминание о Пиренейской горной собаке относится к которые принесли эти собаки в охране фортов. Сегодня бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, сбегаем на вертолете, бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, был, но сплыл. Хоть скрипеть вам полы, я не так уж и нажимаю на них на вас. Да. Секретики, я тебе сейчас дам секрет. Я просто кинул глаз фуз. Просто глаз фуз кинул. А ты? Как-то маленькая штучка. Это перевесило большой стол. Это как называется? Пабликей. Секьюрити. Вот как раз и пришло наше. Пошлите вниз. Нам еще электрошокер нужен. Что здесь? Ключ от дробовика, что ли? Инструкция нормально. Хоть что-то нам дали. Кстати, здесь будет лом. Я даже не видел. Кстати. Ну здесь-то должен быть лом. Мы еще не ходили в одну комнату. Ребят, пишите в комментариях, какую часть вам нравится играть. В первую или во вторую. Если больше голосов я под этим видео найду за первую часть, то будет первая часть. Если за вторую, то будет вторая часть. Жду ваших мнений. Хочешь шипеть на меня, пауки? Паучки-пердучки. Нам нужно это. Я, кажется, открыл эту дверь. Нет, я не открыл ее. Жаль. Только в 1968 году порода была признана Великобританией. Сейчас эта редчайшая собака чаще используется как компаньон за свой спокойный нрав. Аккуратненько сюда идем, и тут ничего нет.
сказать одну новость, ребят. Я нашел кусок картины. Надо открыть. Открою. Собаки неплохо ладят с представителями пород, но в качестве добычи могут рассматривать Если собаку поставить вместе с кошкой, то вряд ли доставит ей беспокойство. Но незнакомого представителя кошачьих может преследовать и на жизнь, и на смерть. Эти собаки они хорошо ладят с детьми, добродушные и принесу поесть сначала, да я открою сеть. Свечи, она мне не нужна. Забери сливки. Кстати, а что это? Опачки. Свечи, возьми. Блин, как это... А, это руль от лодки, блин, я уже подумал, что это для вертолета. Да кто-то мне сносит. Ах ты вонючий паучина. Хватит сносить мне там мою глаз фус. Бери ключ от ловушки. Так. А вот он. Вот туда. Оп. Ананасовый сироп. Оп, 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 оп. Добавляю, верю в рот. Вот, ананасовый сироп. Я промазал. Что, Риль? Я промазал? Риль. Ребята, это просто был риль. Не знаю, как я реально промазал. Ой, я забыл проверить, что здесь. Блин, ребят, я уже испугался. Я подумал, там ключ от этого. Давайте возьмем кусочки. И идем сюда. Вдруг тут лом, кстати. Если тут баблуки, он нам вообще не нужен. И здесь у нас ключ от вертолета. Тоже нормально. У нас, кстати, почти все вещи. Почти. Еще куски картины надо искать. Кстати, а где кусок картины? Канистра, хватит прятать кусок картины. Я уже испугался из-за тебя.
Ананасовый сироп, оп. Добавляю я в стакан, кан. Ананасовый сироп. Добавляем вино. Побежали мы с вами. А куда мы побежали? Я забыл, мне же гранату надо было там взять. Блин, я уже забыл. Давайте берем гранатку. И Дружелюбен незнакомцев. Не бывает злым, хотя может быть упрямым. Уж если он что-то не захочет, то переубедить его будет сложно. Но зато по-хорошему приветливым. что ты мне сделал? Ау! Блин. Вот где был кусок. А где гранатка? А куда он гранатку-то запульнул? Вот. Что ты не сделаешь? Опять? Да какой же он хитрец! У меня последняя граната осталась. Это ж пипец, я так заморочусь. Ну я этому засранцу. Все, тебе капец. Не трогай. Да, получилось. Надо было эту тактику сразу использовать. Ты моя красотенька. Заткнись, Слендерина, хватит плакать. Я его не убил, просто вырубил на этот день. Когда я умру, случайно, из-за чего-то, или могу специально поставить, то это он восстановится. Сейчас сразу, бабка, иди сюда. Дед, бабка, идите сюда. Отстань, паук. Известно много случаев, когда золотистые ретриверы спасали людей во время пожаров и наводнений. Они могут спасти тонущего человека без посторонней команды. Золотистые ретриверы не только умны, они еще способны сами оценивать ситуацию и быстро принимать решения. Ананасовый сироп, оп. Добавляю я стакан. Чё? Мне тут 2 больше не нужно. Вот как далеко нужно. Он слился с полом. Или другое название турецкая собака. Берем домик. Идем сюда.
Супер. Да как? Я не уж такой снайпер. Вот это я снайпер. Побежали за Гласфус. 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 Да возьми Гласфус. Наконец-то этот Гласфус взялся. Гласфус. Ключ от этой ловушки дурацкой. Наконец-то. Надеюсь, я замечу тут лом. Заправляем. Ребят, разбегаем. Я первый раз бегаю.